Для того, кто никогда не опускает руки, возможно все. Препятствия и трудности — мои идеальные тренеры. Сила моего духа способна рассечь камни. Слабость никогда не проникнет в мое сердце. Цени сюда, сбивая в кровь в руки, чтобы стать первым, зная лишь одно, что твой путь еще не прерван. Ничего не боясь верить и идти до конца. Вот он путь настоящего бойца. Сбивая в кровь в руки, чтобы стать первым, зная лишь одно, что твой путь еще не прерван. Ничего не боясь верить и идти до конца. Вот он путь настоящего бойца. Драться до последнего, пусть двое сильнее противник. Не отступать, пусть даже на душе льют ливни. И не сдаваться никогда, выйти на ринг смело и получить победу с честью, не предавая веру. Сжимая кулаки, страх внутри себя, оставляя за спиной ту боль, что нанесла судьба. Идет борьба, и ты в ней главный претендент. Не оглядывайся, назад теперь дороги нет. Не отступать, идти вперед, не замечая боль. Пусть идет из раны кровь, и пусть кто-то сыпет соль. Ты получил эту роль, выбрал счастливый билет. Тебе нести свой крест, и пусть кричат вслед те, кто не знает, те, кто не верит в тебя. Но пока есть силы, бейся себя не щадя. И ты поймешь, что значит жизнь для тех, кто идет до конца. Это и есть путь настоящего бойца. Сбивая в кровь в руки, чтобы стать первым, зная лишь одно, что твой путь еще не прерван. Ничего не боясь верить и идти до конца. Вот он путь настоящего бойца. Сбивая в кровь в руки, чтобы стать первым, зная лишь одно, что твой путь еще не прерван. Ничего не боясь верить и идти до конца. Вот он путь настоящего бойца. Только вперед, другого пути не дано. Не ошибаться, не отступать перед врагом. Вариантов нет, иного не дано. По сути, главная задача не опускать руки. Достойны почести лишь те, кто верен делу, кто побеждает честно и оставаясь человеком. Протянет руку помощи, а не плюет в лицо. Кто знает, что такое боль, но не упал на дно. Кто может встать с колен и продолжать путь, когда корабль держит крест, смерти в глаза взглянуть. Не опускать головы и не бояться боли. Всегда быть готовым к бою. Не оставлять надежды, верить лишь в свою победу. Не забывай эти слова, прислушайся к совету. Что бы ни случилось, бейся, иди до конца. Это и есть путь настоящего бойца. Сбивая в кровь в руки, чтобы стать первым, зная лишь одно, что твой путь еще не прерван. Ничего не боясь верить и идти до конца. Вот он путь настоящего бойца. Сбивая в кровь в руки.